Казань, Товарищеская, 34, телефон 8 951 061 65 40. Звучит детский смех, ребята обсуждают предстоящие уроки. Вот уже несколько дней юные нижнеалькеевцы ходят в школу по новенькому мосту. Его построили взамен изношенному старому. Было трудновато ходить. И зимой очень скользко было, а теперь вот очень хорошо. Я в школу хожу, по этому мосту мне удобно. По новому же мосту можно смело ездить. Конструкция создана, чтобы выдержать любую машину. Здесь проедет спокойно груженная фура и даже может пройти танк в случае необходимости. Даже так? Да. До этого моста был железнодорожный пешеходный мост. Ага. Какие минусы были? Минусы очень много были. Тут только могли проезжать пешеходы. Больные не могли подниматься, она была высотой 6 метров выше. А новый мост, хотя и сделан ниже старого, но спроектирован так, что вода даже при возможном половодье не сможет его подтопить. От дна до кромки метров 10, да и покрытие водонепроницаемое. Он не подвержен коррозии и его не снесет никаким ветром. С просьбой построить такой мост в прошлом году местные жители обратились лично к Рустаму Миниханову. Я говорю: Рустам Нургалиевич, мы все можем делать, но мосты строить не можем, поэтому вы не смогли бы помочь. А он говорит: вопросов нет, если вы хотите, мы вам поможем. А жителям сел Старые Матаки и Абдул-Салманы помогла федеральная программа. Несколько дней назад у них появилась долгожданная широкая щебеночная дорога. Раньше дорога вообще тут была только проселочная. На тракторах грязную погоду, вот такую погоду, как осенний слякоть. Застревали трактора даже. Потом немного чуть-чуть подняли. Вот эта дорога очень необходима для этой деревни. Каждое утро детей увозят в школу, каждый день взрослые отправляются по своим делам. 4-километровая дорога стоила 65,5 миллионов рублей. Рамиль Шайдуллин, Ринат Сафин, ТНВ, Алькеевский район. Смотрите все новости дня, программы и фильмы в наилучшем качестве на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.